Слышите, как скрипят педали? И этот скрип со временем усиливается. Поначалу я грешил на подшипники в каретке. Как правило, там устанавливают подшипники в сепараторе. Несколько раньше хотел с наскока снять шатуны и заменить подшипники каретки на промышленные. Однако снять шатуны с первого раза не вышло, поэтому решение проблемы я отложил. И вот сейчас появилось время, и я для себя решил, что разберусь со скрипом. Что делать, если нет специального съемника? Нам понадобится шестигранник на 8. Ты это не будешь есть. Болты откручиваются как обычно, против часовой стрелки. Необходимо устойчиво установить раму велосипеда и фигачим как можно ближе к основанию шатуна. Начинать надо с той стороны, где установлен шатун со звездочкой. В случае такого способа съема повреждения неизбежны, но если действовать осторожно, то можно их свести к минимуму. К моему удивлению, шатун снялся довольно-таки быстро. Эту же операцию повторяем с другой стороны. Уже откручивая гайку, я понял, что здесь установлены промышленные подшипники. Хотя я даже и не думал, что здесь такое может быть. Ну, раз начал разбирать, то решил довести дело до конца. Резьба здесь левая, и гайка откручивается по часовой стрелке. Осмотр показал, что система работает практически идеально. Ни шума, ни износа я не обнаружил, поэтому решил, что дело не в подшипнике.
Разбирая велосипед, я случайно увидел этикетку. Оказывается, этот минский велосипед является китайским. Собираем все как было. Не забываем, что для закручивания надо крутить против часовой стрелки. Степень зажатия должна быть такая, чтобы ось вращалась свободно, без подклинивания. Пока я зажимаю педали, ты подпишись на канал. Как вариант, я еще рассматривал износ отверстий крепления шатунов, поэтому при сборке решил шатуны поставить не в старое положение, а повернуть на 90 градусов. Так что перед снятием шатунов отметьте их первоначальное положение. Садим шатуны максимально плотно, подтягивая болт после каждого простукивания. Для исключения повреждения краски можно подложить деревяшку и бить по ней. Теперь нужно провести испытание. Ставим повышенную передачу, чтобы максимально нагрузить педали. Думаю, вы слышите, что стуки исчезли. Значит, все-таки были изношены отверстия шатунов. А для продления их срока службы можно воспользоваться моим способом, изменив их положение. Подписывайтесь на канал.